Так, бью. Так, куда ж мне его загнать? Так, приготовиться. Так, Бадимат забивает гол. Оп. Вот культурный отдых в Новой Теберде. За рекламу придется мне заплатить. Мне или им? Моя сестра дорогая, любимая. Кукушка! Ку-ку! Скажи, пожалуйста, сколько лет мы проживем в счастье? Ой, еще лет 15 точно проживем. Ну, это уже хорошо, раз лет 15. Так, временно остановь. Выравниваешь деревья. Бедные, видишь, попадали. Брод из деревьев. Новая Теберда. Такая площадка отдыха. Сегодня воскресенье. Девочкам печенье. Папоротник. Вы знаете, я чему удивилась? Вот папоротник, видите, как кувшин, да, как такой вот чаша какая, да? И посередине, посмотрите, такие интересные зонтики. Вот смотрите, как будто косички заплетенные. Посмотрите, такие шоколадные. Вот 4 косички. А веток, вот смотрите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 веток и 4 косички. До того интересно, посмотрите. Заплетенные косички. Это у каждой или... Вот еще. Посмотрю еще. Или это папа-мама, папоротники. Может быть, у папоротников тоже есть папа-мама. Давай еще. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Это моя рука тянется. Точно? Так, ну, помню в юности я все-таки колола дрова двора. Вот посмотрите, за раз. Вот какой я мастер. Ну все. Жару. Огонь! Огонь, тепло, костер. Как хорошо, когда натуральное тепло, без электричества. А вот так. Запах дыма, такой приятный запах. Напомнило мне детство, когда мы топили на улице печь кураем, кизяком, дровами. И мама пекла хлеб. Мне иногда приходилось кипятить молоко. И я зачитывалась книжкой, вот так вот подкладывая дрова. И так зачитывалась, что молоко убегало, почти что все на плиту. И вижу, мама бежит с прутом. Столько приятных сегодня воспоминаний. Мы отдыхаем в Новой Теберде. Спасибо оператору. Что это? Ужин на природе. Ух. Ой, какой ужин. Картошечки еще. Вот так. Машаллах, такой хлеб. Все. Вот такой будет у меня ужин сейчас.
с моими родственниками, с моими сестрами, племянниками и так далее. Снимаем все.